Здравствуйте. Смотрите, вот этот тренажер я уже показывал, как им пользоваться. Опять позанимаемся немного, закрепим. Я знаю, что никто из вас им не пользуется. Приходится опять повторять. Смотрите, если у вас астма, если у вас бронхит или у вас потеря энергии, понимаете, что свидетельствует о том, что начался склероз сосудов. Потеря энергии что такое? Сахар в крови упал, значит, надо сахар бросить есть, мед бросить есть, и сложные углеводы надо. Это кашки, особенно вот у кого бронхит, допустим, то кашляет. Каша из ячменя, самое лучшее, она смазывает легкие, понимаете. Вот сейчас письмо у меня вот здесь, у меня постоянный бронхит, у меня постоянный кашель, у меня постоянный легкий, с легкими проблемами. Отрезали пол-легкого, Равшан. Равшан, что вы делаете? Зачем вы отдаете свое легкое этим товарищам? Ну что вы, это же живоглоты. Смотрите, перловая каша, она смазывает легкие очень хорошо, как жир. Жир бараний, жир это украинское сало, понимаете, бараний, курдюк, там, я не знаю, собачий жир некоторые. Вот такой жир нужен. И также полынь горькая. Вот видите, полынь горькая. Полынь горькая по чайной ложечке. Прям на стакан кипяточка, и нормально будет. Пейте. И порошочки. Вот по чайной ложке за едой прямо. Полынь горькую. Хотя бы по пол чайной ложечки. И вот такой тренажер. Давайте позанимаемся минутку. Смотрите. Вдох. До 13. Давайте вместе позанимаемся пару минут. Вдох. Считаем до 13. Это до 10. Еще раз. Отдышались. Опять. Вдох. Вот так вы должны научиться дышать до 60 секунд. Сейчас я вот дышу 10 секунд, потом уже 13. Видите, я уже сейчас посмотрим, сколько я смогу. «13 секунд, а надо 60. Я тоже забросил. 13 секунд, что это такое? Это спазм, это говорит о том, что в легких у меня тоже сейчас спазм. Вы должны вот это упражнение делать ежедневно. Это бесплатный тренажер, я вам дарю его. Видите, чем больше воды нальете, чем труднее будет напор воздуха, будет труднее, с большей силой отдачи вам надо будет вдувать. Начните с половинки, потом наполните вот так, вот потом вы еще больше наполните, и будет тяжело уже дуть. Это хорошо, с нагрузкой. Видите, у вас должно быть 60 секунд выдох. А у меня 13. Это полный позор. Ну-ка, даже мне стыдно. 3-4. Уже 18. Было 13, уже у меня 18 получается. Если каждый день тренироваться, можно сделать где-то 30. Но 30 это тоже мало. До 60 дойдете. Вот этот тренажер уберет у вас спазм, понимаете? Очистит сердечные сосуды, сердечно-сосудистую систему, головной мозг. Лучше память будет, лучше энергия будет. Если вы будете уделять всего лишь вот 2 минуты 3 раза в день в течение нескольких месяцев, вы себя просто не узнаете. Разгладится кожа лица, понимаете? Потом дышать нельзя. Хочется вдохнуть, но не надо. Это так называемое дыхание по бутейкам. Я вам желаю здоровья. Дышите в этот тренажер, потом мне скажете ваши ответы. Но сейчас я скажу вот что. Тут еще одна женщина спрашивает у меня. Я дыханием занималась по бутейке и по стрельниковой занималась. И у меня все равно бронхит, у меня все равно ничего не проходит.
и даже Пострельниковой. Пострельников помогает, но ей тоже не помогло. А не помогло вот почему вам? Потому что у вас неправильная диета, у вас спазм там. Вот этот тренажер возьмите, он вам все выровняет. Теперь возьмете, не помогло, потому что у вас там личинки глистов, а дыхание Пострельниковой понятия не имеет, что такое глисты. Так же, как и бутейка. Они не знают эту систему, в результате чего половина, даже 85% это никому не помогает. А по моей системе помогает, потому что я даю глистное. Глистное. Возьмете вот полынь горькую и по чайной ложке будете заваривать в стакане воды и пить горький чай с медиком. Понимаете? И также возьмете дивисил, корень дивисила отварите и по полстакана будете пить. Там личинки глистов. Вот почему вам дыхание не помогает. Там личинок море. А дивисил уберет. На 1,5 стакана столовую ложку кипятить 15 минут, корень дивисила. И пить его, пить 3 раза в день по полстакана. И вы посмотрите, что будет. И это будете кушать перловую кашу. Перловую кашу, чуть-чуть жира.